Здравствуйте, сегодня у нас на обслуживании Шкода Октавия А7, 2014 год, 2 литра, дизель на ДСГ. Будем менять ремень ГРМ, а также масло в коробке передач. Делаем компьютерную диагностику вначале. Программа Вася Диагност. Заходим в блок двигателя. Блок определился. МД-зонд 1. Насос охлаждения интеркулера. Пробуем удалить ошибки. Запускаем двигатель. Ошибок нет. Также смотрим электронику коробки передач. Ошибки отсутствуют. Закрываем. Глушим двигатель. Так, вначале снимаем переднее и правое колесо, все защиты, подкрылок и сливаем антифриз с двигателя. Так, снимаем ремень навесных агрегатов, откручиваем шкив, я уже здесь болты выкрутил. Дальше просто снимаем ремень. Сводим натяжной ролик. Снятием шкива выставляем на метку. Здесь метка, вот 0Т и вот прорезь. Теперь снимаем шкив. Сразу откручиваем здесь болт крепления двигателя, потому что потом его будет сложно открутить. Так, снял я тут расширительный бачок, топливный фильтр. Дальше снимаем кронштейн, подушку крепления двигателя. Подомкрачиваем двигатель и снимаем. Вот, я уже подразобрал это все здесь. Снял крышки крепления двигателя, кронштейн. Эта крышка очень сложно снимается. Для того, чтобы ее снять, нужно выкрутить датчик температуры. Вот этот с катализатора. Вот такой у нас здесь стоит ремень ГРМ. Помпа с электронной заслонкой. Очень дорогая помпа. Комплект роликов. Также будем менять сальник коленвала. Он идет вместе с пластиковым корпусом. Для этого я выкрутил центральный болт со шкива. Вот здесь. Сейчас выставляем ремень на метки и снимаем его. Вот я выставил метки. Вот метка распредвала. Метка топливного насоса. И вот здесь метка коленвала. Метка коленвала находится на шкиву, который мы сняли. Вот она. Тут стоит вот так. Штифт вставлен. Вот сальник. Корпус его. Все, снимаем натяжной ролик. Вот здесь. Откручиваем эту гайку. Снимаем ремень. Снял я старый сальник. Вот здесь ремень такой. Приводит масляный насос. Вот сам сальник. Такая штучка. Вот новый сальник. Такой вот. Если кому надо номер, будем ставить сейчас. Вот установил я сальник новый.
ставил на герметик. Так. Вот такой комплект ГРМ. Будем ставить. Обязательно меняем все болтики, шпилечки. Комплект фирмы Ина. И есть здесь номер. Вот он. Кому надо. И помпа. Вот такая помпа. С электрическим приводом. По оригиналу Volkswagen. Вот здесь есть номер. Вот хочу показать, как я выкручиваю шпильки. Наворачиваю 2 гайки. Зажимаю их. И тогда шпилечка выкручивается. Также закручиваю также. Вот так. Вот, снял я старую помпу. Смотрите, какая помпа должна стоять, какая стояла, без шторки. Вот, обломали датчик, просто его сюда вставили. И это так все тут ехало. Вот такие дела. Тут заглушечка. А должна стоять вот такая помпа со шторкой. Так вот. Вот я установил ремень ГРМ на свое место. Так, теперь нужно затянуть ролики все. Берем динамометрический ключ, выставляем 25 ньютон и до щелчка. Есть. Есть. Натяжной ролик шестигранником подводим по часовой стрелочке. Вот здесь есть меточка, пока они не встретятся. Подвели, теперь затягиваем 25 ньютон. Есть. Все. Так. Проворачиваем коленвал 2 раза по часовой стрелке и смотрим, совпадают ли метки. И вот этот флажок на месте. Если на месте, собираем все, ставим защиту все крышки.